Хотілося б почути, скажіть, будь ласка, щодо цих програм, кроме турнірів, ще якісь такі програми є, тому що наскільки я розумію, турнір це має бути співфінансування. А сьогодні в нашого фонду, наприклад, ми не можемо дозволити це співфінансування, тому що це загально прийнята практика. А щодо цих діток у них просто немає за що. Не, а ще ну, якісь я, програми я, да у мене вопрос. Ну Ці програми на то есть не предусмотрені для дітей сирот Потому что это пока что мы как бы как пробные нам предложили программы, где есть бюджетные более-менее университеты в Польше. Вот. Мы здесь можем на уровне, опять же, звучат а азы польского языка. Если у вас тут есть, я думаю, что могут тут и помочь в изучении польского языка. Вот. И в рамках нашей программы, в рамках нашего фонда, Значит, университеты берутся наших детей, которые мы как бы как визовая поддержка, uh -huh. что, то есть они идут как бы с нашего фонда, значит, они нам предложили поучаствовать в том, что преподаватели польского языка Польши при университете будут бесплатно учить две недели. Это интенсивный курс языка, но это абитуриенты, начинающие. Вот. И где-то в течение полугода, это два семестра, опять же, дети будут изучать польский язык бесплатно, с, ну, с изучением культуры Польши, естественно, посещение каких-то городов таких вот и так далее. То есть это вот мы с ними как бы заключили такой договор о том, чтобы дети, когда приехав туда, не просто так, они окунулись в ту культуру на протяжении четырех лет они могли, значит, ну, разучаться, да, научаться, да. Навчаться, да. Но... Бесплатно все не бывает. Скажите, пожалуйста, сколько это для коштов, это для детей, чтобы она реально могла поехать на навчание? Ну, мы выбрали э, Жешев, потому что он недалеко от Львова. То есть ага. это граница где-то 80 километров. Вот. И как нам объяснили, когда мы изучили эту программу, то, ну, вообще, Изучили, что дети, когда они приезжают туда, то есть это ну, абитуриенты после 11 класса, они очень сильно скучают за родителями. Вот. А так мы выбрали очень близкий к как бы, кордону э, университет, который является одним из лучших, там пятерка какой этот университет. Вот. И э, значит э, на навчание где-то около 28 тысяч э, гривен в вот. год. 28-30 тысяч гривен в год. Но, а наша помощь это то, что дети бесплатно изучают польский язык. Потому что для того, чтобы ну, когда дети просто приезжают начаться ну, там и изучают интенсивный язык или начальный курс польского языка, ну, это где-то стоит где-то ну, 700 евро. Это дешево, не из не дешевых. Вот. И вот при институтах, при университетах есть тоже такие гранты, то есть, ну, польские компании выигрывают гранды для того, чтобы детей вот, с Украины или еще откуда-то, вот, чтобы они изучали польский язык бесплатно. Поэтому они сами заключают договора, чтобы мы как бы приводили этих детей туда. Вот. Но у нас еще одно условие, чтобы дети, которые ну, хотя бы 50%, которые закончили учиться в Польше, чтобы они возвращались сюда. Вот, на Украину, чтобы они как бы были, ну, служили нашей Родине, чтобы не просто так вот они туда поехали и все с концами. Вот это одна из наших тоже программ. Вот. вот. Ну, так, Скажите, пожалуйста, вы учили польскую но на территории Польши, че тут есть возможность, чтобы ну, смотрите, здесь, на территории Украины, здесь нужно только ребенку знать язык, то есть это алфавит. Это ну, хотя бы какую-то маломальскую какую-то грамматику. Вот, для того, чтобы хоть ребенок хотя бы ну, не начинал с нуля, например, потому что там нет нулевого цикла. Вот. А когда он приезжает с, ну, с вот этими маленькими как -то, знаниями, вот, тогда уже его определяет какую-то группу. То есть там по группам тоже для того, чтобы он изучал польский язык. Сколько такие навчальных буде ну, на это будет грант на то, чтобы безкоштовно обучать? может, специалист, приезжать, например, в Березань и выкладывать это на польском языке? Нет, но ну, это здесь на территории Украины, у нас здесь очень много, вот, как оказалось, поляков, вот, как мы сейчас с одним из лицеем, с одним из колледжей вот, работаем, у них там прямо ну, Пригласили как факультатив, знаете, вот, которые стоят очень дешево, они там, ну, как будем говорить, что поляки чуть ли не волонтерами работают, потому что я так поняла, что полугодичный курс или вот годичный курс там 1300 гривен стоит, то есть они предоставляют институты и колледж предоставляет им классы, а сами преподаватели вот работают, я же говорю, как волонтеры, вот. Ми хотим на сьогоднішній день організувати как бы інтенсивний начальний курс для того, щоб говорю, діти, які хочуть туди приїхати вчитися, могли б, ну, Я знаю на да. сьогодні. П'ять діток які навчаються в Польщі наші березенські. Да. Ще знає на людина, яка закінчує, отримує вищу освіту, а щоб повну вищу магістратуру вона буде поступати до Польщі. Серед діток ліцею не знаю, знаючи їх стан, станції важко, але це можливо. Это может быть. Это может, быть громада, 1900, может, возьмет 1300, и прийти ну, своих как бы номинантов. еще 1300. Если это так цепры, цей, но ну, что надо ей прийти. Подождите секундочку, 1300 это на сегодняшний день э, организовали, будьте здоровы, организовали э, факультатив на базе университета это под Киевом. Сколько будет у вас, может, это, здесь я же говорю, найдутся волонтеры, вот если у вас поляки работают. Найдутся волонтеры, которые научат детей. Ну, ну скажем, а да. поляки працуют, чтобы вы разумели, это и генеральный директор, это и экономист. Так, может быть, генеральный директор при... и він может помочь... Прийде. как раз ну, він, він не да? он, Возьмите, да. не он не прийде просто с ним были переговоры, и да. и он до людину сюда доставит. Да, да. да. Разумею? То есть, То? вот такие. Конечно, он не придет, это генеральный директор. Но если мы когда и придем и скажем, что мы на сегодняшний день Е-е, хотімо. В Києві є такі люди, які готові, наприклад, приїхати. Ну, це година, я їй ще. Можна знайти на Путанському. Ну, у нас, ви знаєте, як у нас є, е-е, якщо, наприклад, би на другу ще якось би знайшли людям, щоб платити. З приміщенням, щоб якщо у вас ще будуть дітки безкоштовно вивчати, я думаю, ви пішли б на 1000 приміщення було. Безкоштовно. Ми не гарантуємо, вибачте, у нас немає таких волонтерів, які б сюди приїхали, ви, да. Думаю, якщо ви запропонуєте директору цього підприємства підприємство да. польського таку ідею, щоб не тільки назвою вулиці Адама Міцкевича да, зробити пошану Польщі, а й сказати, що є діти, які хочуть навчатися і вчати польську мову. я такі речі не можуть запропонувати. Ну, давайте Як ми В письмовому вигляді можемо написати да, сумісного листа з да. двох фондів. Це буде з моєї сторони дуже некоректно, якщо це буде від мене. Я і так з ним співпрацюю. Да, да. Ми можемо від себе написати, тому що ми на такого на листа написали до консула Польщі. і от до речі на сьогоднішній день да. я бачу, що найбільш толерантне, на що це можливо, це провести саме день Польщі. Я думаю.